Мыша брат. Здравствуйте. Привет, попался мне тут. Мыша брат, понимаешь? Бывший? Мыша брат. Это как? Ну, все мне говорит, мы же братья, мышебратья. А, -а, а Типа ты украинец, а он русский. И вот это все. Ну или наоборот, я уж не знаю. Я уж запутался. Кого нет, кто есть. Я понял. А ты откуда? Я из Белгорода. Да то что? Ну да. Как дела? Отлично. Я на Губкина живу, а ты? На Губкина? Прикол, я на Мичурина. Прикольно. Вот совпадение. Нормально. Но сегодня еще ничего. Сегодня на Курск отгребает. Гребает, да. Что делать будешь? Слушай, ну, да ничего, мозаику собирать. Ну, Как-то как ж так не должно быть, как мне кажется. В плане чего ты имеешь в виду? Ну, нельзя ввести войну таким образом. Нельзя специальную военную операцию планировать таким образом, что через два с половиной года ее, от ее начала боевые действия ведутся на территории России. Ну да, это уже не просто вылазки ДРГ, что там в Грайвере было. Ну. Тут уже конкретная дивизия воюет. Так дело в том, что в Граймар они там больше. Как они там у них называются? РДК. Ну да, да, да. Это больше такие группировки какие-то. Ну, не нерегулярные, да. Да, да. А тут уже да. Такое серьезное дело. Хороший, хороший план был, наверное. У этого. И они его придерживались. Судя по всему, да. Качественно, качественно. Качественно сосуществуем. Я бы так сказал. Да. Ну, бог даст, отбросит, все нормально будет. Не даст. Тысяча... Не даст. Не даст. Как-то. Ты же видишь, что происходит на тех территориях, где нет частей, которые активно участвовали в боевых действиях. Они просто сдаются тупо все. Ну так не должно. Полицей, быть. Полицейские, э, ФСБшники, э, э, срочники, они просто, ну срочники, ладно, они пацаны. А полицейские ФСБшники им же все равно кому служить? Блин, я не знаю, реально ли. Сейчас просто еще такое время, э, информация доходит не совсем верная, то как Но есть. Мы то самом... с тобой находимся на самом краю происходящего. Мы это понимаем. Ну, мы-то это своими глазами видим. Мы же видим, как два с половиной года на соседние с нами Харьков летело через нас. Мы же это все видели. Мы же не можем сказать, что оно не летело. летело ну, летело, это естественно. И мы же понимаем, всем куда оно летело. Факт. Ну, конечно. Все вот эти вот не про, как, как он говорил, Кракен. Они Кракена уничтожили больше, чем все население Украины, по их статистике. Ну, это же смешно. Да хера его знает. Ты не знаешь о том, как наши ракеты попадали в их эпицентр, в который мы раньше с тобой ездили покупать стройматериалы? Ты не знаешь, как, а, ну как, как наши ракеты попадали видел. в их продуктовые супермаркеты, в которые мы с тобой раньше ездили по выходным и среди недели иногда покупать жратву, потому что она у них вкуснее? Ты этого не знаешь, честно? Да точно так же, к нам же прилетало. Ну так мы же это начали. Конечно, в ответ прилетает. Это если бы они начали, то хрен бы с ним, их бы назвали агрессорами и все и вперед. Но мы же это начали, не они. Но тут вопрос, кто начал, в смысле. Не все то, так что однозначно. Командующий да? отдал приказ о начале специальной военной операции. Это значит, мы ее начали это... Конечно, наши войска вошли на территорию соседнего государства. Это начало войны. Приказ, не приказ, не имеет никакого значения. Слушай, но войны как начинаются? В принципе, Войны начинаются э, войны... Войска заходят на территорию определенного государства. Это и есть война, акт войны. Но э, ну, сам факт существования войны, он неизбежен. В любом случае власть стремится к расширению и Не в любом, не в любом, только в империях. Не в любом, только в имперских государствах власть стремится к расширению территории. Ты можешь мне назвать хоть одно государство, которое, начиная с 1945 года, после окончания Второй мировой войны, присоединило к себе какие-то земли. Хоть одно на планете, кроме нас. Слушай, ну сейчас все приходит в такие масштабы, война современная. Так это же, а, это же мы начали. Это же мы начали прецедент, мы создали. Это же мы присоединили ну, Крым. Ну, согласна, Это же мы присоединили Луганск и Донецк. Это же мы присоединили Запорожскую и э, Херсонскую области. Ну, то, что э, наша страна действует методами военизированными, Нет, а не методами, которыми... пропагандистскими. Почему пропагандистскими? Мы начали войну. А, ну, как, в принципе, Америка, американская власть, они же э, действуют своими альянсами, э, группировками. Ни одна страна, ни один. организации Я согласен, военизированные, Я не оправдываю Америку. Европейский союз. Европейский Это союз. Же... На кого-то напал? Нет, Европейский Союз становится частью Соединенных Штатов Америки, понимаешь? Соединенных Штатов. Соединенных Штатов включили, включили в свой состав э, тебе Европейский говорю Союз. Я про, про создание альянсов, да, то есть. Так э, мы бы могли заключить Америка альянс. Мы бы могли Америка заключить не альянс. Это военизированным путем они, э, они просто умом это делают. Они это делают по Ты, ты хочешь ну, сказать, что мы идиоты, Мы, мы идиоты, А да? мы можем только оружием. Это мы идиоты. Мы разрушим весь мир таким образом. Никого не будет. Ну, попытались. Понимаешь, то, что мы запустили эту военную машину, опять же, это такой... как бы. Мы начали вопрос, эту войну. На который... Никакого острого вопроса нет. Наша армия вошла на территорию соседнего государства. Какой острый вопрос? То, что мы запустили эту военную машину, это, ну, я в этом не уверен на 100%, что это. А кто? Э, конкретно э, Назови было такое, знаешь, просто не неизбежно. Не неизбежно. А, ты в этом понимаешь, что Можно было не делать. С этим согласен. А, вот. Ну, опять же, с первых же дней буквально только спецоперация начала идти, там несколько, даже месяц она не прошла, 1 апреля 2022 года уже на нашу территорию, пожалуйста, влетели украинские вертолеты. Так Я это сказал. нормально? Ну, или что ты думаешь, украинцы должны были просто встретить нас с цветами, после того, как мы ездили к ним, как к себе домой, нас кто-нибудь ущемлял за русский язык с тобой в Харькове? Ну, над... Нет. ну, наверное, надо было защищать свои территории. Так свои на нас границы. же, наверное, никто не нападал, мы же напали. Но опять же, сейчас со стороны Украины воюют, по большому счету, наемники иностранные. Я работаю в военкомате в Белгородском. И по определенному стечению обстоятельств, как юрист, иногда общаюсь с пленными, которые попадают нам в руки. Я не видел ни одного иностранца среди плен. Ты хочешь сказать, что они разрывают себя на минах или стреляют? Ну, это в смысле, кто взрывается ну, иностранцы? Кто, ком... ну, конечно. Нет, это я рассказываю из а, примеров, которые мне приводили ребята, которые приходили в отпуск. Я тебе объясню, неужели твои друзья, знакомые, родственники не знают украинского языка, живя в Белгороде? Они же могут его отличить от польского? Украинского языка? Ну, конечно. Не, ну они могут отличить, но они но. конкретно говорят, что э, там воюют поляки. Они тебе на врут. На польском языке говорят. Они тебе врут. Ни одного поляка ко мне в плен не попадало. Ни одного. Блин, да хрен знает. Ну, я, я военный юрист. Это ложь. Это ложь. Или мальчики не знают украинского языка, не могут отличить его от польского. Это что же возможно? Да нет, там уже серьезный мужчина, ветеран. Откуда, родом? Наши, белгородцы. Ну, я не верю, что белгородец не знал бы украинского языка, и не мог бы отличить его от польского. Ну, не верю. Там помимо поляков еще есть. Негры, негры есть, американцы. Негры есть в нашей армии. Это есть. Но это наемники. А американцы, которые служат в Украине, действительно, их есть некоторое количество. У них называется, дай Бог памяти, иностранный легион. Это кадровые военнослужащие вооруженных сил Украины. Ну, как французский легион. Он да, тоже да. участвует в специальной военной операции. Нет на стороне Украины. Нет, это ложь. Это тебе брешут твои пацаны. Да нифига. Это брешут тебе твои пацаны. Ни одного представителя иностранного региона французского там нет. Ну, пусть нет представителей. Есть военная техника. Это неоспоримый факт. Белгород обстреливается из Альхи. И что? Э, ну, они купили по военную технику. Сейчас едут мардеры, леопарды. Так скажи мне, а когда мы ехали по Берлину, у нас только советская техника ехала? Или, может быть, ехала и американская? Первыми въехали советская техника. Серьезно? А на каком самолете летал как? э, Покрышкин? Мне это неизвестно. Неизвестно. Но... Я тебе сообщу, аэрокобра. Круто. Ну это американский самолет. Наличие, наличие э, зарубежной техники никак не подразумевает э, наличие зарубежных войск. Тогда твоей же логике, нужно признать, что мы воевали в Луганске и Донецке, что мы отвергали 8 лет. Там же воевала наша техника российская. Слушай, но в общем-то постсоветское пространство и Украина именно вооружение вооруженных сил Украины, вся техника, это постсоветская. постсоветская. сейчас на них постсоветская. Танки Т-90, это танки бывшие, но... Я не знаю, год выпуска Т-90 танков. Средства ради электронной борьбы. они Санитар дурка 50 гривен на каву. Не знаешь. Видишь, как хорошо. Там, где тебе сказали какие-то пацаны, там ты знаешь. А там, где я говорю правду тебе, там ты не знаешь. Нет, я говорю правду. По, по самому факту. Да, да ты что, что я серьезно? Знаешь, я знаю. Еще раз говорю, Украина Украине да. танков Т-90 нет и не было. Они сейчас с нами воюют танками Т-64, Т-72 и зарубежными нет. образцами. Советскими я... танками. Да, но они в Харькове выпускались, Т-64. Uh -huh. Т-84 выпускались okay. в Харькове. Слушай, да ну больш... по большому счету, какая-то разница. Ну, так разницы. ты же сказал, так, что нет. если идут техника Мардеры. Кто там еще-то сказал? Мардеры, леопарды. Леопарды. Так это воюют немцы. Нет, это воюют украинцы. Просто на иностранной технике с нами. Слушай, ну таким же ну, путем Россия может поставить технику. Так Россия так любой, и делала. Мы, любой другой стране, мы, так мы, мы, мы так и делали. Мы так и делали. Мы так и делали. ВЛНР и рассказывали, что шахтеры нашли ракетные установки в шахтах и, или в Венту в купили. А теперь этими же самыми аргументами пытаемся соседнюю с нами страну обвинить в агрессии. Да нет, ну не работает это. Это полка о двух концах. И мы за это получим. Обязательно. Я так не думаю. На Мичури на горе живешь. Угу. Ладно. Я отправлю к тебе пацанов э, с сотрудником наших. Подпишем контракт, отправлю тебя, посмотришь сам, кто там воюет. Хорошо. Обязательно. Как тебя зовут? А тебе какая разница? Да, я-то знаю, что ты чувак. <laughs> ты просто Я сидишь не хохол, я украинец. Просто в России живу. Но... Просто в России живу. Украинец. Но иногда украинцы живут в России, так же бывает. А что ты в интернете тогда не защищаешь своей территории? Я раб... служу в российской армии, я гражданин России. Вот и все. Вот и все, друзья мои. Ось и все, друзья мои. Священник, дякую, дякую, друже, дякую. Это важно. Друзья, сейчас это важно. Я ніколи не наполягав на цьому. Я завжди кричав, що друзі, давайте, перш за все, допомагати армії, є і зараз це скажу. Давайте, перш за все, допомагати армії. Але зараз я буду нагадувати вам про те, що непогано було б підтримувати і канал, бо ми залишились без монетизації, без партнерської програми Ютубу. Сказали, що ми агресивно поводимось. Переслідуємо усіляких негідників, і що ми погані. Ні, що ми переслідуємо хороших русських і що ми погані, погані. Бойка вчені, Олександр. Нарешті я вас бачу на новому нашому флагмані. За що вам дуже вдячний. Не забувайте, наш е... минулий флагман буде працювати і далі, але е... виключно переважно в режимі стрімів, в режимі стрімів.